Так, вот тут мой тюнинг прохудился. Я в прошлом году вот делал, чтобы дверь сзади не скрипела. То есть как вот выглядит. Вот она накладка, опора под пятку двери. Чтобы не скрипела, я сделал такую вот прокладочку. Вот она у меня протерлась и снова начала скрипеть. Сейчас сделаем вот такую из более толстого пластика. Надеюсь, проживет подольше. Вот получилось как-то так. Надеюсь, скрипеть больше не будет.